Добрый день, уважаемые зрители! Работа с данной машиной у нас подходит к своему финалу. Как вы видите, здесь мы осуществили замену и переборку корпуса муфты сцепления. Если помните, здесь эта часть у нас была полностью выломана из-за болтовых соединений не протянутых. Осуществили замену НШ-32, замену патрубка, установили крышку корпуса муфты сцепления, перебрали коробку передач трактора и осуществили работу с блокировкой, отремонтировали блокировку. В итоге, что я хотел бы сказать, что я бы рекомендовал осуществлять постоянный технический надзор за техническим состоянием трактора. Ну, например, через 3 месяца еще раз пригнать этот трактор, допустим, и, во-первых, проследить за эти 3 месяца, какие появятся изменения. Может быть, осуществить дополнительные работы, связанные с топливной системой, с электрикой, протестировать что-то. Но надзор за трактором, на мой взгляд, должен быть постоянный.